всем привет и сегодня мы приехали для того чтобы сдать ковры в химчистку вот тут ковры сохнут люди уже тоже привозят сдают и мы сегодня тоже отдадим ковры до паски они уже высохнут ну, хорошо. Так, вот мы их притянули будем без ковров? Ну что, нормально. Ты по одному их относишь? Понес. Слаживаем. Тут вот нам их померяют. Сколько у метражей. И скажу, сколько заплатить. Через неделю будет готовый. Ширину померили. Мерять длину. один. последний наш коврик. Да. Добрый. Не, на сегодня уже все расписано. Вымеривает раз. И два. Я сейчас скажу сколько нам скажут заплатить за это все вот прайс лист на послуги автомойки. не знаю сколько может это старый даже вот могут помыть велосипед за 50 гривен квадроцикл за 250 грн за 130 а вообще тут кель сейчас мы найдем э, где он где он где он где, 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 -то, где, -то, где -то есть где-то где-то есть Вот броняк Илымил. 685 гривен метр квадратный. Да все, забыл. А, ну вот только где-то э, кильки из три ковра за 850 гривен. Вот будут чистенькие ковры, пасочки.